И я пока, если честно, не нашел изъянов. Ну, может быть, бесит, что каждый из двух контроллеров втыкается в отдельную розетку и втыкается в отдельное гнездо в мой хаб. И почему нельзя воткнуть все цепочкой одно в другое? Вот это был единственное, что. Это вот единственный минус, который я нашел. А, кстати, знаешь, я вот это не написал, но еще есть один минус. Из-за того, что я комп не выключаю и просто сворачиваю и ввожу в сон, когда я прихожу после сна, разбужаю свой рипер, у меня эта штука не заводится. То есть мне нужно... Закрыть? Нет, можно закрыть рипер, открыть рипер или подцепиться. То есть он, если ты ушел в сон, он обратно не подхватывается. Но я не знаю, это проблема именно iCON'а или, в принципе, проблема обеспечения рипера или там моего конфига. Я не знаю, насколько прям это минус самих iCON'ов. Еще, я опять этого не написал, просто я на iCON не смотрел вообще, потому что у них была предыдущая версия, вот они были страшненькие. То есть у них была, вот они обновились, типа, наверное, год назад, или вот недавно, типа того. Они были прям, ну, не хочу наговаривать, но они прям были не очень. А эти довольно прикольные и стильные.